Стихии должны восстановиться: ветер, огонь, природа и вода. Ветер – одно из самых редких стихий. Они должны восстановиться. Когда меня нашли на улице, меня сразу же не полюбила их мама. Потом они меня начали обвинять в том, что я бью их детей. И мне до того было обидно, ведь только я знала, что я их не била. А, что это?